Вас приветствует Алена Ариас. На моем канале вы всегда найдете помощь по любому интересующему вас вопросу. В моих видео также вам помогут мои сказки на ночь, видео на исполнение желаний и мои контакты внизу под видео для записи на личную консультацию. Сейчас узнаете, кто стучит, что гремит и что на пороге стоит. Итак, смотрим, кто стучит уже к вам. Ой, девочки, ну это какие-то друзья ваши, друзья, подруги, коллеги, может быть, по работе, а может быть, родственники. Будет какое-то торжество, какое-то веселье. Вот. Либо кто-то появится, чтобы вас пригласить, либо, возможно, у вас как раз-таки юбилей, или день рождения, или, может быть, профессиональный праздник. Ну, а может быть, вы просто не виделись давно с подругами или с друзьями, и они придут вас навестить или пригласить, или забрать вас куда-то на вечеринку. Вот. Дальше, что гремит? Смотрим, что гремит. Что прям уже прям вас торопит. То есть вам нужно подготовиться к какому-то событию, вот, а вы как-то затягиваете эту подготовку. Вот. То есть я хочу сказать, что ситуация уже такова, что вам нужно ускориться. То есть подумайте, к чему вам нужно подготовиться. Это событие, о котором вы знаете, но вы как-то вот оттягиваете этот момент, оттягиваете как раз начало этого события. Вот. Ну и что на пороге у вас стоит, смотрим. Раскрытие какой-то тайны, либо раскрытие границ, возможность куда-то поехать. Вот. В том числе, смотрите, тут встреча с мужчиной. Вот. Но либо эта встреча пока не состоялась, потому что закрыты границы, причем не обязательно границы между государствами, между городами тоже как бы сложность, да, перемещаться. Поэтому, возможно, да, нет такой возможности, но она появится в ближайшее время. В ближайшее время, девочки, вот здесь, по этим картам, здесь идет речь о 2 месяцах. Здесь несколько карт, которые говорят именно о 2 месяцах. Хотя вот это первое событие, это ближайшие 3 дня. А вот все остальные, вот это подготовка к какому-то делу и встреча с мужчиной, когда откроются дорожки, а здесь реально дорожки открываются, вот, дорожка ему или вам, да, однозначно вижу либо встречу с мужчиной, либо знакомство. Может быть, ваш мужчина куда-то уехал и застрял, да, и не может вернуться обратно. Вот в пределах 2 месяцев. Я так понимаю, что либо знакомство, либо вернется мужчина, либо встреча будет, если у вас роман на расстоянии. Вот. Если вы в паре или в браке, девочки, то, возможно, совместная поездка куда-то, но пока не ясно, состоится ли она, получится ли, будет ли возможность. То есть вот эти события, они не будут развиваться еще 2 месяца. Ну вот вижу предложение тут от мужчины. Кстати, мужчин у некоторых из вас может быть двое. Один постарше, другой помладше. Либо может идти речь о ребенке. Ну, к примеру, если вы в разводе, да, то вполне возможно, что отец ребенка, да, приедет навестить. Вот. Но тогда точно речь идет о 2 мужчинах. Вот, потому что я и одного вижу, и другого. Но один постарше, темненький, прям темный, а второй шатен от светлого до темного, с голубыми или зелеными глазами. Так что, девочки, и знакомство тут у вас будет, и еще какой-то мужчина появится. Ну, если у вас есть бывший муж и ребенок, да, то вполне возможно именно такое развитие ситуации. Вот с чем я вас, собственно, и поздравляю.